Ой, Арсюша, ты в восторге, да? Арсюша. Ой, Арсюша, красиво, да? Тя? Так красиво, да, Арсюша? Ой, ой-ой-ой-ой-ой, как красиво. Да. Дорогие друзья, очень много вопросов, что же у вас стоит дома за камином. И дома, и на арене Angels of Плющенко. Это не настоящий камин, это электрический ирландский камин от Dimplex.ru, от компании Dimplex.ru. В чем его уникальность? С утра вы его заряжаете, и он до вечера у вас работает на воде. Смотрите, он не обжигает руки, издает прекрасные звуки горящих бревен и создает сказочную атмосферу в любом пространстве, будь то у вас дома, в офисе или где угодно. Самые волшебные и удобные